Мальчика, приехавшего из Баку, с Кавказа, в послевоенный Гродно, поразил обычай. Мужчины, здороваясь при встречах, приподнимали шляпу, а при женщинах просто снимали ее. В Минске такой европейский обычай соблюдал только один человек. Он даже при встрече со мной, из другого поколения, намного моложе его, приподнимал шляпу. Это был, наверное, самый интеллигентный, самый воспитанный, самый эрудированный в музыке человек, хормейстер Виктор Владимирович Ровда. Молодцы, сядьте, пожалуйста. В Минской филармонии 3 человека имели свои постоянные места. Это народный артист БССР, знаменитейший наш композитор-песенник Эдуард Семенович Ханок. Перед началом концерта и в антракте вы могли застать его в буфете за первым от бара столиком. Эдик сидит, пьет чашечку чая, и подсаживаются к нему люди, и я подсаживаюсь, и слушаем его бесконечные рассуждения о волнах в творчестве. Второй человек в белом ослепительном костюме, руководитель Государственного народного хора Беларуси имени Геннадия Цитовича Михаил Павлович Дриневский, народный артист Беларуси. Он, когда не дирижировал своими сложнейшими акапельными вещами, он за кулисами проходил в директорскую ложу и садился на самое последнее в директорской ложе, прямо уже буквально спиной к стенке кресле в белом костюме, и сидел и как бы сопереживал тому, что происходит на сцене, песням, танцам. А третий человек всегда занимал место в 10-м для вип-персон ряду, и можно было услышать его замечания, высказанные достаточно громко, чтобы слышно было не только сидящим рядом. Темп оркестр размазал, что такое? Виктор Владимирович Ровда. Виктор Владимирович Ровда родился 10 ноября 1921 года в местечке Сморгонь, ныне это Гродненская область, в семье протоиерея, митрофорного священника Владимира Петровича Ровда и матушки Стефаниды Фоминишны. Кроме него были еще брат и сестра. Виктор родился, даже можно сказать, в церкви. Почему? Потому что на время его рождения в Сморгоне не было церкви, а ее разбомбили во время Первой мировой войны. И священник Владимир Ровда устроил богослужение в одной из комнат своего дома. И собирались верующие там петь. Почему? Потому что, как каждый священник, Владимир Петрович протоиерей обладал знаниями и умениями регента. Пелись после богослужения в этом доме песни белорусские, польские, русские. И Виктор с детских лет был воспитан в вере, в богослужении и в этих песнопениях. Добрый день, бабушки и дедушки. Кто-нибудь помнит меня с давних лет? Батюшки Ровды, сына Виктора. Да? Поздравляю. Помните, бабушка? Помню. Помните, да? Обнаружив у сына очень хороший голос, дискант, и почувствовав его тягу к музыке, отец привел 6-летнего Витю к сморгонскому скрипачу какому-то, и Витя стал брать уроки скрипки.
заметив его заметные музыкальные успехи, в 1931 году отец привез Витю, сына своего, в Вильно, в духовную семинарию. И едва его прослушали, его сразу же приняли в семинарию и в хор. Надо сказать, что в семинарии хор вел замечательный хормейстер, ученик римского-корсакова Константин Михайлович Голковский. И мальчишеский дисконт очень хорошо вплетался в песнопение взрослых, потому что ангельские детские голоса всегда в дефиците. Виктор Владимирович вспоминал, что его уже в детстве воспитывали в строгости. Он говорил, что меня, по сути дела, уже в семинарии воспитывали, как в монастыре, в строгости и в послушании, как в хоре. И вот, когда ему исполнилось 15 лет, в 1936 году, ректор семинарии подарил ему камертон, с которым ровно не расставался, носил его в кармане фрака до конца своих дней. В 1931 году Ширма, в будущем народный артист СССР Григорий Романович Ширма, руководил хором в Союзе белорусских студентов. Туда собирались очень охотно все белорусы, каковых было очень много в Вильне. Там Ровда познакомился с поэтами Пилиппом Пестраком, с Евгением Скурко, который печатал стихи под псевдонимом Максим Танк, с хоровиком-фольклористом Геннадием Цитовичем. Пели песни в Союзе белорусских студентов, пели в основном в хоре Пречистинской церкви, посвященной Успению Пречистой Матери Божией. Это на берегу речки по улице Майроны. Надо сказать, что пение было изумительное. Способствовала этому великолепная акустика собора, сохранившаяся до наших дней. Ты есть Бог, творяй чудеса, творяй, творяй, творяй чудеса, творяй чудеса. Да, акустика великолепная. Прямо идет эхо ко мне. В хоре Ширмы состоялось еще одно очень знаменательное знакомство. Виктору Ровда 16 лет, Софии Воеводске, хористке 13. После спевки двое молодых людей, еще подростки, часто задерживались в доме Софии. Там их угощали чаем, молодые люди примеряли какие-то белорусские костюмы, может быть, что-то дошивали, вышивали для последующих концертов. Повзрослев, Виктор поступил в духовную академию. Там хором руководил знаменитый очень хормейстер Ковяцкас, который потом сделает большую карьеру, успешную карьеру и при советской власти. И Виктору уже с первого курса стали доверять по будням пока, только по будням, регенство. И он дирижировал хором. София стала заниматься в консерватории на факультете вокальном. И параллельно их судьбы вот так развивались, и продолжалось их общение. В будущем они станут мужем и женой. Две страсти, два желания взыграли в нем. Во-первых, он хотел стать врачом. И к радости у мамы и папы подал документы в медицинский факультет Виленского университета имени Стефана Батория. Но что огорчило родителей Виктора, то, что он параллельно еще сдал документы и в Виленскую консерваторию. Он метался, кем стать. Это был 1939 год. Но планом
Виктора не суждено было сбыться, потому что 1 сентября фашисты бомбят Варшаву, и немцы оккупируют всю западную часть Польши. Но продолжал действовать подпольный мединститут. Виктор Владимирович вспоминал, что когда подступала угроза ареста, он с учебниками прятался в подполье, в потаенных подвалах Вильнюсского университета, между трупами, между ваннами, наполненными вонючим формалином. И так продолжалось все годы войны. В 40 статьях о нем период между 1939 и 1951 годом практически даже не упоминается. Одна туманная фраза: он руководил хором. Это руководство хором во время оккупации все-таки когда-то ему припомнят, но немножко позже. 1951 год. Ровда поступает в Виленскую консерваторию. Но что этому предшествовало? Он все еще колебался, кем ему стать: или хирургом, или музыкантом. И сам там в мемуарах пишет, что музыкальные предметы мне давались легко, я больше занимался медициной, потому что надо было проходить практику в больницах, резать трупы. А музыкальные предметы конспектировала Софья Антоновна, моя будущая жена, и я потом у нее конспекты эти переписывал. Но эти весы жизненные, которые было очень нелегко совмещать занятия музыкой и медициной. И он метался между вузами, стараясь не пропустить лекции ни там, на мотоцикле. Но музыка все-таки взяла верх. И опять случай. В Вильно приехал Государственный русский народный хор под управлением Александра Васильевича Свешникова. Сейчас хор носит его имя. И Свешников перед началом концерта зашел в кафедральный собор, Пречистинский собор, и услышал там хор дивного звучания, дивной красоты. И после концерта студент Виленской консерватории осмелился зайти за кулисы к Свешникову и представился, сказал, что это он, регент этого церковного хора. Свешников осыпал его комплиментами и сказал: Виктор, пожалуйста, как только вы окончите Виленскую консерваторию, приезжайте ко мне в Москву, в консерваторию, в аспирантуру. Надо сказать, что Свешников в то время был еще и ректором Московской консерватории. Приезжайте ко мне в аспирантуру. Но в 1952-м, после первого курса, Ровду исключают из консерватории. Причем показательно на комсомольском собрании, хотя комсомольцем Ровда не был. Как это так? Советский студент дирижирует хором в церкви, и его исключили на год. Кто-то из родителей Ровды напомнил литовским идеологам-атеистам, что и в Москве есть выдающиеся хормейстеры с таким же регентским пятном в биографии. Откуда торжественность гимна Советского Союза, ныне музыка гимна России? Откуда грозный трагизм в песне «Священная война, вставай, страна огромная»? Откуда широкий мелодический напев кантаты о Сталине, совершенно потрясающей кодой, там распев такой идет? Откуда?
А все оттуда же, из духовной семинарии. Дело в том, что автор музыки Александр Александров, ныне хор носит его имя, краснознаменный имени Александрова ансамбль песни и пляски российской армии, тогда Красной и Советской армии. Александр Александров, последний регент храма Христа Спасителя после закрытия храма в 26 году. Вот откуда духовная семинария, вот школа какая. И вот видно, литовцам дали понять, что не надо этого вашего литовского регента так уж наказывать, потому что в Москве тоже есть такие деятели с таким же регентским пятном биографии. И, окончив консерваторию, Ровда приезжает в Москву к Свешникову. А в это время его жена София Воеводский прима литовской оперы. Она поет все сопрановые партии в литовской опере. Она делала головокружительную карьеру, в киосках продавались открытки ее. Он учился в Москве. Ну, во-первых, приехал из бывшего капиталистического мира, акцент, неоглядная эрудиция, одевается по европейской моде, щеголь такой. Языки, кроме русского, белорусский, греческий, английский, литовский, старославянский, немецкий. Более того, когда хор уже Ровды, Минский, гастролировал в Ватикане, Виктор Владимирович с Яном Павлом II на каком языке разговаривали? Очевидно же на польском. 9 языков. Кроме того, великолепная риторика. Он мог читать проповеди, и Библию, как он хвалился, Виктор Владимирович, знал наизусть. Вот основа, где образование, вот что давала духовная семинария. И Ровда постепенно завоевывает авторитет. Свешников уже доверяет ему руководство детским хором. Этот резерв для пополнения государственного хора взрослого. Мало того, в будние дни Свешников доверяет ему руководство хором консерватории. Понимаете? Мало того, Свешников называет его Витенька. И вот когда по указанию Свешникова Виктор Владимирович Ровда руководил детским хором, он с этим хором однажды приехал в Троице-Сергиеву лавру, тогда это называлось Загорск, и дал там концерт. И тогда безбородый еще семинарист Кирилл Варфоломеевич Вахромеев почему-то запомнил руки дирижера, который дирижировал этим хором. И вот прошло очень-очень много лет. Кирилл Вахромеев стал филаретом, митрополитом, патриаршим, экзархом всей Беларуси. И однажды в филармонии на концерте Филарет увидел эти руки и вспомнил молодого хормейстера, регента, который дирижировал тогда детским хором. И, конечно, он поинтересовался, не вы ли, Виктор Владимирович Ровда, руководили тогда этим хором? И Ровда признался. С тех пор они подружились, очень часто встречались, беседовали о вере, о жизни. Надо сказать, что Ровда до конца дней, пока позволяли силы, по субботам и воскресеньям приходил в церковь на Немигу Петра и Павла на субботние и на воскресные богослужения, пока позволяли силы. И до конца дней Филарет навещал больного Ровду, и они беседовали. Сразу после войны Ширма начал собирать своих бывших хористов.
подгребать, как говорится, под себя, вызывать всех в Вильно. И среди них, конечно же, был Виктор Ровда. И после этого, собрав ядро капеллы, Ширма переехал в Беларусь, в Гродно. Я был на одном концерте капеллы Ширмы. Родима, моя дорогая, ты в счастье жаданым живи. Я сердцем тебе присягаю, щирой сыновней любви. Должен вам прямо сказать, концерт мне очень не понравился. Он был очень скучный. Пели какие-то медленные, нудные песни. Ну, я школьник, мальчик, мне там 10 лет, там какие-то без аккомпанемента, без оркестра, что-то там пели. Мало того, я почувствовал чуть ли не обиду, потому что песню о героическом подвиге «Варяга», крейсера «Варяг», пели они какую-то другую незнакомую песню. «Хлещут холодные волны». Что такое, когда существовала бодрая, оптимистическая, героическая песня о варяге? «Наверх вы, товарищи, все по местам, врагу не сдается наш город». Правда, несколько веселее прозвучали как бы народные песни, шуточные там. «Захотелось мне простой девице побывать в Москве, столицу». Или там вторая, там мужик пел там: «Да что ж ты, Манька, одурела, стану лапти я носить, я могу в кооперативе ботинки новые купить». Там же такое... Ну, я понимаю сейчас, что это были авторские песни, ну, написанные так как бы на тросянке, чтобы всем понятно было даже русским, ну, поднародные так. И уже тогда Ширма доверял Ровде руководство своим хором, своей капеллой. А когда они переехали вскоре в Минск, то Ширма, оставаясь художественным руководителем собственной капеллы, которая сейчас носит его имя, он хоровую часть, как бы хормейстером главным, предложил стать Ровдой. И, конечно, Виктор Владимирович согласился. А вскоре Ровда пригласили в нашу консерваторию вести там занятия с хормейстерами. В очень скором времени он возглавит эту кафедру и будет оставаться до самой смерти руководителем, более 50 лет, руководителем кафедры хорового пения. У мене особисто зближає 100. В якої в область не поїду, всюди там є мої учні. І добре роблять справу. Є в Владивостоку, є в Мурманську, є в Ярославлі мої студенти. Он возглавил хор белорусского радио и телевидения. Занимался и с одним хором консерваторским, и с хором радио и телевидения. И иногда, в особо торжественных случаях, пользуясь служебным положением и непререкаемым авторитетом, он объединял эти хоры и исполнял с ними какие-то очень большие сложные произведения. И вот однажды таким же объединенным составом, да еще с симфоническим оркестром, на сцене большого зала Белгосфилармонии была исполнена трехчастная кантата Евгения Глебова «Колокола». Авторы текстов Николай Алексеевич Алтухов и я.
И вот мы 3 автора сидели в директорской ложе, и я мог достаточно близко увидеть вот эти вот волшебные какие-то руки дирижера. Ну, описать это я не могу, и тем более понять, как это все происходило. Но на крупных планах телетрансляции я видел, что Ровда дирижирует не только руками, но и пальцами. Они у него шевелились, как у пианиста. И что самое удивительное, что 150 человек хора понимали вот эти потаенные какие-то движения, совершенно невнятные, казалось бы, со стороны. Вот. Ну и вот после колоколов мы познакомились, и этот человек, великий человек, великий музыкант, стал при встрече со мной приподнимать шляпу. Конечно же, я отвечал ему тем же. 150 человек хора на сцене там, театра или филармонии. Ровда мечтал о большем. Так же, как и человек, о котором я уже рассказывал, хормейстер Геннадий Иванович Цитович. Они мечтали собрать 20 тысяч на Певческом поле. Под Брестом уже выбрали площадку даже. Но все как-то не получалось, не стыковалось. И не удалось им осуществить то, что удалось эстонцу Эрнесаксу, литовцу Кондрадосу Кавяцкасу. Не удалось это осуществить. И сожалели и Ровда, и Цитович об этом до конца жизни. Но зато была в начале 90-х незабываемая последняя поездка в Москву Объединенного хора Ровды, последнее его выступление в Москве. Почему последнее? А вот почему. Московская патриархия решила провести такой как бы конкурс, фестиваль хоров СССР. И хор, Объединенный хор Ровды, занял первое отделение. Во втором отделении выступали хоры Минина и Чернушенко. И вот первое отделение заканчивает хор Ровда. Окончили программу, а искушенная московская публика не унимается, неумолкающие аплодисменты. Еще один кант, овации, еще. А в это время шла прямая трансляция на весь Советский Союз и видеозапись. Но телевидение, вот так же, как наша программа ограничена там 40 минутами, так и там идет сетка программы. И, допустим, после выступления хора какого-то там идут последние известия. Там все, не сдвинешься никуда. И поэтому Москва и записала, и транслировала, прямая трансляция, первое отделение со всеми повторами, со всеми песнями, со всеми кантами, со всем репертуаром, исполненным хором, Объединенным хором Ровда. А хоры россиян просто не писали и не транслировали. Вот поэтому это было последнее выступление хора Ровды в Москве. Больше хор Ровды в Москву не приглашали. Будем гордиться этим, будем гордиться. И как бы деликатнее. Повторим мягко. Много звука. Мне домой не хочется, мне домой. Скоропостижнее. Ровда работал. Записал 213 песен. Это
2 тома вот таких, антология белорусской народной песни, составленной Григорием Романовичем Ширма. Он перепел произведения, хоровые произведения российских композиторов Флярковского, Шостаковича, Свиридова. Он перепел песни хоровые белорусских композиторов. И вот что интересно. Реквиемы Верди, Моцарта, Генделя, Лотти на латыни хоры пели, а духовную музыку Чайковского, Рахманинова, Гречанинова, Архангельского, Чеснокова, Веделя, Костальского петь было нельзя. Почему? Вы знаете, наших горе-идеологов смущали божественные тексты. А Ровда не мог этот хорошо знакомый ему пласт великой русской духовной музыки хоровой оставить в стороне. Что он делает? Он поет некоторые реквиемы, некоторые там всенощные, там еще, значит, литургии. Пел без текстов или с чуть-чуть измененными текстами. Особенно хорошо это звучало, когда исполнение было в намоленных храмах. Там совсем другая атмосфера, там совсем другая акустика. Не часто, но приезжал Виктор Владимирович в свою Самругонь. Смотрел места, где стояли его дома, уже почти ничего не сохранилось. Но что его обрадовало, на высоком холме по проекту Анатолия Шабалина воздвигался храм. И Виктор Владимирович заказал 25-пудовый колокол, на котором была надпись: «Сей колокол воздвигнут в честь памяти настоятеля протоиерея отца Владимира иждивением сына его, профессора Виктора Ровда». Я снимал фильм, и песня взлетает сама, про творчество композитора-песенника Владимира Владимировича Оловникова. И как же было обойтись без его песни о Минске, широким проспектом шагая. Но Ровда категорически отказался исполнять эту песню под партитуру 40-х, 50-х годов и фонограмму, записанную еще Ильей Клеонским, предшественником Ровды. Он сразу мне сказал: Владимир Александрович, давайте пригласим не аранжировщика, а композитора. И я только набрал дыхание, чтобы спросить, кого. Он мне сказал: давайте пригласим Андрушу на диване. И Андрей сделал прекрасную аранжировку для хора. Казалось бы, что тут менять? Но Андрей нашел какой-то и ритм, какой-то темп, какой-то... И получилась совершенно новая, совершенно свежая песня. Песня о Минске. И дирижировал Виктор Владимирович Ровда. И, мне кажется, исполнение этой песни доставило ему удовольствие. Однажды в разговоре вдруг Виктор Владимирович сказал, что из современных ему очень нравится песня «Летите, голуби». Кажется, из какого-то фильма, сказал он, так вопросительно глянув на меня. Я говорю: ну да, это из совершенно забытого документального фильма 1951 года «Мы за мир».
Он говорит, да, это хоровой шедевр Исаака Дунаевского. И обычно в конце концерта Виктор Владимирович, заканчивая его, своим хором исполнял эту замечательную песню Исаака Дунаевского. Хористы Ровды не показывали голос, они показывали произведение, которое они исполняют. Он их учил впадать в блаженное состояние, в единение с дирижером, когда они пели. Он говорил, что у вас сердце должно по-другому биться, когда вы поете. Когда он добивался от хористов естественного вибрато в голосе, я слушал его так, и он говорил настолько внятно и доходчиво, что мне хотелось сейчас же выйти в коридор или там в другую комнату и воплотить его советы и запеть также вибрато это самое сделать. То есть это было все образно, без издевок, с юмором и очень тепло, очень доходчиво. Вот так работал Виктор Ровда. Auftakt. В чем дело? Кому непонятно до сих пор? Академики. Перед уходом на небеса Виктора Владимировича у него был Филарет. Не знаю, возможно, исповедовал. Если и так, то тайна исповеди остается, но одно владыка поведал, что Ровда жалел, что в свое время забрал из Вильна свою жену, приму оперы Софью Антоновну Воеводски. Жалел об этом, потому что здесь она всю жизнь посвятила мужу, перечеркнув свою оперную карьеру, стала просто составляющей частью семейной жизни. Когда Виктора Владимировича не стало, она все его личные вещи передала в Сморгонь, в историко-краеведческий музей. Мы съездили туда и вот сняли эти личные вещи, его портфель, его фрак, его телефон, его сувениры, конечно, его ноты, партитуры. Все это сейчас хранится бережно в Сморгонском музее, и там же стенд, посвященный этому великому музыканту. Соседи Ровда по даче уже не увидят там Виктора Владимировича, который не более 2 часов, больше он там пребывать не мог, вырубает малину и папоротник. Прохожие по набережной Свислочи в Минске, около беседки этой, уже не увидят седогривого такого мужчину в длинном пальто с развивающимся шарфом и что-то беззвучно напевающим. Но главное еще даже не это. Как бы вдруг после его ухода стал иссякать и почти иссяк приток голосов, которыми пополняли хор и консерватории, и особенно хор радио. И стал иссякать, стал урезаться фонд зарплаты хора радио. Стал вопрос вообще о ликвидации этого коллектива. И уже не было авторитета Ровды, чтобы ходить по инстанциям и доказывать вообще, что это лицо Белоруссии. В это трудное, критическое время, когда хор был на грани расформирования, руководил телерадиокомпанией Геннадий Брониславович Давыдько. И в разговоре со мной в одном он сказал: «Я не хочу остаться в истории Белоруссии начальником, который разогнал хор Ровды. Не хочу». И каким-то образом
хор сохранили. Но, тем не менее, хоть хор и существует, но слава хора Ровда в прошлом. В одном из последних своих интервью Виктор Владимирович сказал, что всем людям надо хотя бы в конце жизни осознать, кем ты пришел на эту землю, что ты сделал, что хотел сделать, что не сделал, и исповедаться хотя бы перед самим собой. Вот это его такие замечательные слова, которые мы всегда должны помнить. Всем в жизни можно прикинуться. Дурак однажды произнесет услышанное где-то чужое слово, прикинется умным. Жадный однажды достанет из кармана рубль, прикинется щедрым. Трус однажды сожмет кулаки, прикинется храбрым. Одним в жизни нельзя прикинуться – талантливым, интеллигентным человеком, таким, каким был Виктор Владимирович Ровда.